Если ваш керхер при включении гудит, но мотор не запускается, то одна из самых частых причин – это вышедший из строя конденсатор. И зачастую конденсаторы, когда выходят из строя, это визуально наглядно очень хорошо видно. То есть их разламывает, вспучивает. Вот все внутренности вот таким образом вытекают. То есть это визуально достаточно просто определить эту неисправность. Так что если ваш мотор гудит, но не запускается на мойке высокого давления, в первую очередь стоит проверить именно этот элемент.